Здравствуйте. Здравствуйте. Я так понял из предыдущего опыта общения, что прямые вопросы по Межугорью вам задавать нет смысла. Поэтому я вам задам следующий вопрос. Вы сегодня действительно очень много раз заявили о том, что в стране плохо с экономикой, что действительно люди еще не чувствуют улучшения жизни, и что у нас нет денег бюджета ни для чернобыльцев, ни для афганцев. В то же время мы видим все каждый день свидетельство того, как улучшается лично ваша жизнь. Мы видим, как вы арендуете вертолет за миллион долларов у фирмы, которая по расследованию «Украинской правды» принадлежит или контролируется вашим сыном. Мы знаем о том, что в Межигоре продолжается строительство фирмами, которые также контролируются вашим сыном. Скажите, в чем это несоответствие, в чем секрет успеха, почему в стране плохо, а у вас все так хорошо? Спасибо. Я, я вам скажу, то, что вы так бурно развиваете, меня это абсолютно мало интересует. И скажу, по какой причине. Потому что я очень мало имею времени, знаете, для наслаждений. Очень мало. Вчера, например, я около трех часов ночи приехал домой и сегодня встал в шесть часов утра. Да, позавчера это было немножко раньше и так далее. Поэтому о какой сладкой жизни вы говорите, я не знаю, Там и обсуждаете все время тему моей семьи. Я вам хочу сказать, что я вам не завидую. Мы с вами друг друга хорошо знаем и понимаем. Пожалуйста, наступное запытание. Остальное додумайте сами.